А починаючи з 2013-го, ОБЖК пропонує ОСББ стати замовником державних коштів на проведення капітального ремонту конструктивного елементу будинку. Деякі голови ОСББ взялися до справи, могли провести ремонти на своїх будинках. Першим таким був це у нас Капкова-33, там заступник голови Лавацький, який перший відкрив Каначеський рахунок і зробив проект йому перечислили туди кошти, і були, він визначив виконавця послуг і були проведені роботи. У місті бюджетом на 2014 рік передбачено виконання капітальних і конструктивних елементів 41 будинку, який створено ОСББ І на загальна сума триває 10 мільйонів гривень. В тому числі виконано уже виконана на цей час проектно-пошторисну документацію та отримані позитивні експертні висновки по 19 житловим будинкам ОСББ. Які є одержувачами коштів на суму 4 мільйони 165 тисяч гривень і всі проекції по 19 рокових будинках? Також передбачено виконавчий капітальний ремонт. А як ми бачимо, він вже виконується в даному випадку по 4, це ремонтують два літи на суму понад 700 тисяч гривень. Таким тим ОСББ, е, які оформили земельну ділянку е, органи місцевого самоврядування, подарунок за все. Роблять асфальтування прибудинкової території. Да, це велика подяка, це дуже, е, якщо велика територія, це дуже великі гроші, і е, ОСББ сталостійно потягнути не може, тому таких подарунок від місцевої влади ми сприяємо дуже схвально. Громадська організація ОСБ, Асоціація ОСББ Перебардову, яка об'єднала і виступила з представником серед ОСББ перед органи на місцевої самообразування. Природної монополістами була створена 15 березня 2011 року. Ну, то ж, слайдів немає. Я <гум> не знаю чому Сам слабость. Так, ну де. Основними цілями та завданнями э, громадської організації стало підвищення професійного та освітнього рівня великої СББ, проведення інформаційно просвітницької кампанії серед населення щодо переваг створення ОСББ, можливості, що відкривають об'єднання для розвитку житлового фонду, створення якого, якісного правового середовища функціонування ОСББ в місті, сприяння регулюванню взаємовідносин між ОСББ та природними монополістами, фінансове сприяння ініціативами ОСББ з місцевого бюджету. Залучення ОСББ до участі в конкурсах для неверозбереження, які проводить Дніпропетровська обласна рада. Уже який рік поспіль у нашому місті проходять конкурси міні-проектів за нервозбереження. І деякі ОСББ, більше всього, це було в 2012 році. Вийшли переможцями цього конкурсу, отримали теплові лічильники, терморегулятори. Заміна металопластикових вікон у будинках і Дохачевського 29 А замінили застарілий боляр на будинок, бо має централізованого постачання гарячої води. Там стояв боях, допускалося поміняли за ці кошти. Програма передбачає до, до, до в, в участь ОСББ і Дніпропетровської обласної міської ради 80 на 20%. відсотків. 80% це Дніпропетровська обладна, надає кошти, і 20% і це мешканці ОСББ складають свої кошти з реалізацію цієї програми цього міні-проєкту. Асоціація ОСББ приватно добробут запровадила системне проведення безкоштовних правових та фінансових консультацій, проведення навчальних семінарів голів, бухгалтерів та членів ревізійних комісії ОСББ і залученням. Спеціалісти податкової інспекції місцевого центру зайнятості, інспекції по праці, управління праці та захисту населення, пенсійного фонду та інших спеціалістів okay. є порозуміння і повна підтримка органів місцевого самоврядування щодо питання створення та функціонування ОСББ у місті. Партнерці з інститутом розвитку міста на базі герничого національного університету навчили та випустили ці групи перших майбутніх керівників ОСББ. Для членів громадської організації Асоціації ОСББ прибав надається ефірний час на місцевому телебаченні данах, при вирішу регіональному телебаченні і радіомовленні, під час якого відвідуються теми створення, ОСББ, позиціонування ОСББ, ознайомлення з досвідком працюючих ОСББ, юридичні питання тощо. Публікуються статті в газетах і Червоний гермит, і домашня газета, і ПУСД, і та інші газети, де багато вами переділяється питанням ОСББ. За ініціативи асоціації та за підтримки місцевої влади круглі круглістові круг... з виробниками і надавачами комунальних послуг для вирішення питання відносин до СББ, результатами яких є врегулювання відносин з природними монополістами, постачальниками комунальних послуг у відповідь до норм діючого законодавства. Це комунальне підприємство, окрема подоканал, тепломережа, державне підприємство «Криворіжська теплоцентраль», і э, права наші проєкту приводить на міські електромережі Дніпробленерку. Не Асоціація завжди рисовує права своїх членів і є надійним партнером, її надійним партнером з цього є управління вуличних та житлової політики міста. Я була баку, я Будь ласка за упаку, я читаю. Ми вже походи, коли приїжджали, заїжджали два діти, може вирости. Питання зняти, да їх не зняти, так? Тобто, ну, можливо, хтось рахує, що ця інформація така там прикрашена, приукрашена для костей. Я думаю, що ну, падало можливо, до самі побачити. І сьогодні, по суті, то сидять голови і керівники об'єднань наші. Можно уже принято, если я с вами разговариваю? Громче, Берматский, Говорят, что не видно работы общественных организаций. Говорят которые... о СБП, конкретного района, города, там, региона. По сути дела, говорят о работе, результатах, которые видите. Я о результатах, как она сказала. Поэтому, поэтому на это, раз на себе... И те результаты работы, которые получили по это помните, да, как мы 4 года на работу ездили в э, МКРЕ, и ТТРК заставлял работников МКРЕ сначала изучить законодательство, молчать, по уже искать потом решили, но ну, не про Рыболэнерго менее пострадало, запорожское Запорожская Рыболэнерго пострадала. Помните, как мы отстали, выкликали интересы во взаимоотношениях с поставщиками услуги. Это было рассмотрено на совете у нас на втором четвертом году. Есть вопросы, которые надо решать сообща и не только на местном уровне. Но я могу сказать, что мы вам, как общественность, вам доверяем. По большому счету и так держать. Спасибо. Спасибо, Ванна. Я хочу добавить, потому что как бы, первую часть первую должность Людмила Михайловна сказала, а вторая Людмила Михайловна активно принимала участие, работала в этом участии, как член Национального совета по вопросам ОСББ при Кабинете министров Украины, который на сегодняшний день пока под вопросом, да, я понимаю, но все работает. Работаем, работаем, да. Поэтому очень многие, очень многие вопросы. И наши вопросы в том числе. И мы же будем скрывать коллеги потому что, знаете, поддерживала у нас и Запорожье, и вопрос, Когда стоял вопрос э, с нашим родным монополистом, все плоти, договорные наши отношения, да, нас очень поддержали. И, скажем, огромное вам спасибо и благодарность. Мы остались на тех договорных отношениях, на этих условиях. И, конечно, внимание нашего для местного для того, да, руководства. Спасибо. Спасибо, это комплектуется сегодня нашего благотворителя. Коллеги, у кого еще есть вопросы к Тамаре Николаевне по вопросам объединений, по работе объединений по вот, да. Нет вопросов. Замечательно. Да, мы переходим э, до питания установленных институтов правителя, требующих компанию суммин и правом я запрошу это слово директора товарищества компании Танком Ивана Александровича Карова. Добрый день, Сергей Иванович, Сергей Павлович, Александр Владимирович, Василий Васильевич. Я с вашей дозволой дали бы к российскую мову, она в Тришке Я являюсь директором управляющей компании «Думком». Начнем кратко с основания начали мы работу в 2011 году. Более активно мы на рынке себя начали проявлять в 2012, году. В 2012 год мы пошли, у нас на обслуживании на тот момент было у нас всего 4 дома ОСНД, но благодаря активной работе за 12 год, год мы увеличили количество объектов, с которыми сотрудничали, до 20 лет. Из них у нас было даже три коммунальных предприятия, все остальное это СНЗ и ЖК. Работу мы с ними организовывали на основе индивидуальных тарифов, то есть по факту проявления инициативы дома или нашего желания с ними сотрудничать выезжал инженер, делал фактическое состояние живого дома, и уже на основании акта, который мы подписывали, мы рекомендовали те или иные работы, которые необходимо было делать, в первую очередь, что можно было оставить. И уже по желанию непосредственно на жителей СНД мы предлагали ту или иную услугу. Чаще всего это было техническое обслуживание, или аварийное обслуживание, или же услуги по подготовке к отопительному по сезону, которые мы, ну, насколько я знаю, из частных кто, наверное, мы первые, которые предложили кредитовать на ОСНД и привязывались к обратному методу и Дому ОСНД за эту услугу платить чинную. Э... По факту объявления конкурса на управление Божескому району, естественно, мы не могли оставаться в стороне, э... приняли участие, ну и так карты положили благодаря наверное, доверию городских властей нам и благодаря тому, что все-таки имеет, какой-то опыт уже за плечами. Мы стали победителями по первому объекту жутного района. И с 1 апреля 2014-2013 года начали работать. Что из себя представляет объект номер один жутного района? Это на тот момент было 417 домов, многоэтажные застройки, застройка от одного этажа до 9 этажей. Если можно, на слайде видно этажность и видно, годы до, года до, застройки жилого фонда. Скажу откровенно, жилой фонд достаточно тяжелый, потому что если вы видите, эксплуатация у нас есть. Да, эксплуатация 300 домов, это 50 лет и выше, или не больше. То есть есть достаточно серьезная проблема как с кровлями, так и с мобильными ну, сетями. Можно следующее. На сегодняшний день у нас в предприятии трудоустроено, официально трудоустроено более 100 человек. На момент входа в роли правителя мы трудоустроили 98 процентов работников КПЖ, которые в тот момент переходили уже из стадии хозяйственной деятельности, в стадию работы непосредственно с долгами и реоргани... по факту реорганизации. Естественно, у нас как у частной структуры требования к персоналу, как к инженерному, к мастерам более жесткие. Потому что мы вводим свои системы качества, у нас на данный момент уровня система качества. Соответственно, мы проводим определенные проверки, обучение, аттестации. По факту аттестации, к сожалению, с некоторыми нам не пришлось попрощаться, потому что ну, не выдерживают конкуренции. Но я думаю, что благодаря этому наша работа и наши услуги стали только лучше. Можно следующее. Ну, можно еще дальше тоже По факту первого года работы на табличке, в принципе, можно увидеть план выполнения работ, который был запланирован, и что мы сделали. Прошу обратить внимание на тот момент, что фактически 1 апреля мы подписали договор, но Начать работать уже в полный рост, скажем так, мы начали с конца мая, потому что были определенные организационные моменты, реорганизация трудоустройства. И хотел бы обратить внимание на количество работ, которые мы смогли выполнить до конца 2013 -го года. Вот. Это основные моменты, которые мы отрабатывали. работа по кровлям, работа по швам, работа по внутридоловым системам. То, что она шла по своим выполнениям, это один момент, но самое главное, хотелось бы обратить внимание на э, денежные средства, которые были вложены в жилой фонд, это порядка 4 миллионов, это менее чем за полгода. То есть я думаю, что э, это может быть как одним из положительных моментов непосредственно входа на рынок частного управляющей компании. Они и коммунальные и государственные, так как мы все прекрасно понимаем, какие сейчас мы. существенные проблемы, как по бюджету, сейчас пока нет. Можно следующий сплавить. Ну, здесь мы продемонстрировали непосредственно наш самый старый жилой фонд. Да. У нас общая площадь крови составляет 30 тысяч, из которых порядка 195 тысяч. Это мягкая кровля, вся остальная это шиферная. Потому 29 июля у нас в том году был достаточно серьезный град, который принес ущерб. Но ну, если брать наш объект, то это порядка 16 тысяч квадратов, только шиферная кровь. Можно дальше. Ну, что можно сказать о том, как мы работаем и что мы видим основными моментами нашей работы. Если врач на наш взгляд, если брать работу Капузео, которые существовали ранее, существуют э, в нынешнее время например, города, никак, в других городах, я ни в коем случае не хочу сказать, что там лучшие профессионалы или они не умеют работать. Существуют определенные объективные моменты, из-за которых они, может быть, не могут открыть свой профессионализм и умение в полном объеме. Э, в любом случае, мы в своей прерогативе видим, что переход от аварийного отпускания дыр на плановую работу. То есть работа должна производиться планово с однозначным уменьшением капитальных аварийных крови, аварийных внутридомовых систем. Целью чего стоит переход на поточное обслуживание жилого фонда. Сначала мы закрываем все аварийная ситуация, аварийные кровли, аварийные э, трубопроводы. И после этого мы просто-напросто поддерживаем в рабочем, э, в рабочем состоянии, в соответствующем испытационным нормам жилой фонд. Это для нас является как, одним из главных моментов работы с э, данным моментом. Здесь, в принципе, мы отражаем то, что мы смог, чего мы смогли добиться за это время. Э, как мы в разговоре говорили, одним из главных показателей является количество все-таки жалоб и обращений жителей, на органы местного самоуправления, более высшие инстанции. Могу сказать, что по факту 2013 года у нас э, есть снижение, тенденция к снижению обращений на вышестоящие органы от 20 до 30%. процентов. Можно дальше. Ну, еще дальше. Ну, есть у нас понятие как контрольных вопросов долгосрочных, которые напрямую взаимосвязаны с обращениями граждан и, соответственно, с состоянием жилого фонда как такового и предоставлением наших услуг жителям. на слайде отражено, что по состоянию на 2015 год было нами решено 256 вопросов, что, в принципе, на тот момент 90% фактически и по факту отработанного 2015 года мы смогли снизить количество вопросов, входящих на долгосрочный контроль, их стало 193. То есть фактически это 24% снижения жалоб обращений граждан по факту там, аварийных состояний своя или подвальных еще. То есть, в принципе, даже опираясь на, это, на эту цифру, можно говорить об эффективности частного правителя. Можно дальше. Наше предприятие изначально было оснащено необходимым оборудованием для аварийной работы, то есть для работы аварийной службы, которые услуги, которые мы предоставляли домам СНД и ЖСК. На данный момент как вы можете видеть, у нас два автомобиля, которые используются как аварийные, так и под снабжение. Так и НГО и Мерседес Бенс. Можно дальше? нами приобретена автовышка, которая, опять же, в нашем жилом фонде, там, где достаточно старые деревья и достаточно много вопросов по крови, просто необходимо. И многофункциональный трактор Аван, который, в принципе, выполняет функции как экскаватора, так и погрузчика, ну и помогает нам в борьбе с водолетом и в уборке в территорий. территориях. Можно дальше. Одним из моментов, которые мы всегда подчеркиваем, мы отказались от использования железных труб. Мы используем только прополи проекты, насколько я знаю, практически каждый управитель на городе старается работать только на современных технологиях, современными материалами, что позволяет гарантировать качество выполняемых Можно еще дальше. Что касается энергоэффективности как таковой. Мы столкнулись с проблемой того, что в связи с старостью или дряхлостью, не знаю, как это правильно назвать, другого фонда, достаточно много домов с электропроводкой, которая просто-напросто не удерживает не то, что критики. Поэтому мы сейчас делаем также акцент на ревизиях полных электрощитовых, на замене внутридомовых электропроводов, для чего? Для того, чтобы минимизировать затраты э, в дальнейшем на капитальные ремонты, но, ну, соответственно, это как один из э, моментов энергоэффективных технологий в том числе. И в будущем мы планируем применение на, на местах общего пользования светодиодной техники чтобы позволит нам сэкономить на распространение. Ну и в принципе, много планов по модернизации, как внутридомовых сетей, так и в общем, касающихся даже теплооснабжения дома. Можно дальше? Ну, немаловажно, я считаю, в нашей, в нашей работе частью сотрудничества с городом является так называемый социальный проект. Что это из себя представляет? Мы являемся прежде всего жителями города Тверского. Именно поэтому одним из важных моментов нашей работы посвящен взаимодействию с местной властью, с районными властями, с участием социальных проектов других предприятий, которые на данный момент есть у нас в городе. Если брать домхум, мы неоднократно участвовали в проекте ⁇ Микендестр город ⁇ нашими руками, где дважды награждали грантами, одним из которых был грант на постройку детской площадки по улице 012, который в дальнейшем мы взяли на обслуживание по социальному договору. И последний грант, который мы взяли в 2013 году, это 150 тысяч человек на на восстановление вера. В мы, вообще он подумался как фонтан, так как он, к сожалению, в 90-х годов так и не видел воды. Мы его теперь называем Fear Ну, как раз на слайде его можно видеть. Э по своей сути, социальный договор это фактически выполнение работ для города на безоплатной основе. Соответственно, мы подписывая эти договора, прежде всего понимаем свою ответственность перед жителями города и перед тем, что даже по своей сути наше предприятие должно делать комфортное проживание не только в жилом фонде, но и в городе целом. Можно дальше. Э, одним из социальных наших проектов, социальных договоров, это обслуживание у нас на объекте, есть парк есть Украина, которая находится на, территории которого находится братская могила. То есть благоустройство на этой могиле это также является нашим социальным проявлением нашего социального партнерства в городе. Можно еще дальше. Это как раз вот ноги 12 площадку, которую мы поставили в 13 году. Еще дальше. Это сквер Бардана Хмельницкого, который мы также упикуемся именно занимаемся благоустройством. По планам на мой путь я кратко сказал, то есть это светодиодное оборудование, модернизация отопительных систем, рассматриваем возможности установки индивидуальных критерий, но это все проекты будущего, которые мы надеемся сможем воплотить в жизнь. Еще дальше. Все, я понял за увагу. Запытание выгласит Игорь Александрович. Можно? Пожалуйста. Меня зовут Елена, информационное агентство «Украина коммунальная». Сейчас я внесу маленькую поправочку. Скажу о том, что наше мероприятие идет в онлайн-пространстве на сайте «Украина коммунальная». Думаю, что все знают, что такое информационное агентство и знают о самом сайте. И его работе. Я хочу сказать, что именно вот сейчас, когда выступал в Иванкаре, у нас на сайте появился вопрос. Я его сейчас зачитаю. Работаю, да? а, Владимир Петровский спрашивает, кто, кто оплачивает установку придомовых условий учета тепла? Иванкар отвечает. Я понимаю, мы говорим о тепласчетчик на данный момент у нас на балансе, если я не ошибаюсь, есть, э, два или три кислощечка. Вообще это решают непосредственно со собственниками дома. Если они данный вопрос у себя протоколом взводят, они могут обратиться как к нам, для того, чтобы мы установили так э, профильное предприятие, которое непосредственно занимается установкой этих счетчиков. Могу сказать однозначно, нашим профильным э, у нас нет такой профильной работы, как обслуживание таких счетчиков. Но если к нам жители приходят и просят, и подтверждают это протоколом собрания жителей, мы, естественно, работаем с ними. Да. Вроде городе Кривоуроге в 2010 году мы занимались этим достаточно много то установлено тепловых счетчиков на общую сумму 6 миллионов евро за счет освобождения активных умер. И таким образом количество тепловых счетчиков 9 плазмы химышленных мат достигло 63%. Но будучи на тот момент, вы можете это посмотреть, кто был министром регионального развития, строительства и жилищно коммунального хозяйства, сколько Взял необдуманно на всю Украину объявил, что то будет государственная программа, за счет которой это будет сделано. Сегодня нужно открыто всем сказать, эта программа не была утверждена, она не была профинансирована. И как мы сегодня полагаем, и не будет такой программы на ближайшую перспективу. Поэтому мы опять рассказываем своим жителям, и пользуясь слышим давайте не будем давать нашим жителям необдуманных обещаний. Конечно.